держал. Съехал. Пожалелся. Пантелеев. Клан Пантелеевых там живет. Вот, обгонять можно. Что, он всех пропустил? А сейчас тут обгон уже можно. 90. Так, давай, мне надо доставать. Подождите, успокоиться. Заправка дешевая вон на Александра. Алекса. Через 1 километр 500 метров поверните направо. Может, то Кирова идет дорога. Так, мы посмотрим. Заправка 62. А, нет, 57 вроде. Высади пассажиров. Охуеть. Как в старые добрые времена. Да. Ну-ка, что это такое? Пятерочка. Вот. Поехал ты, брат. Да. Нам теперь уже там прямо надо будет ехать. Так, значит. Киров. Ну, машина едет. Через 200 метров круговое движение. Первый съезд. Есть новый маршрут. Едем. Через 100 метров поверните направо. Где она? Вылетай. Да вылетай же. Нет, сюда лезет, серая. Они кусучие. Ну. Я ее туда, сюда. Вот, села, видишь? Присосалась на ступень.